Урок 4. Господь, мы принимаем от Тебя все то, что Ты имеешь для нас сегодня. Мы открываем свои сердца, мы открываем свою душу. И благодарим Тебя, Господь, что Ты прикасаешься ко всем и проговариваешь нам во всем, в чем мы нуждаемся. О, мы благодарим Тебя, Господь. Давайте будем молиться в Духе пару минут. Спасибо Тебе, Иисус. Маха Саха Шандай. Ишелерия Махаси Кетенди. Мы славим Тебя, Господь. Спасибо Тебе, Господь, за Твое Слово, которое меняет нас, которое преображает нас в образ Твой и в подобие Твою. Будь прославлен, Господь. Аллилуйя. Шендерия Махасака Тендерия Махасендия. Имохоси Кетерия Махасанда Яламосондо. Ишала Mahasi Keteria Mahasandai. O Shele Mohosi Keteria Mahaya Daria Mahasende. O Shendera Mahasi Keteria Mahasandai. O Bohosi Keteria Mahosenderia Mahaya. Мы превозносим Тебя, мы возвышаем Тебе славу. Спасибо, Господь, что Ты прикасаешься к нам сегодня. Наставляешь нас по Твоему Слову. Будь прославлен, Господь. Аллилуйя. О, мы славим Тебя. Будь прославлен. Аллилуйя. О, Иисус, мы благодарим Тебя. Мы поклоняемся Тебе. Во имя Иисуса. И весь народ сказал: Аминь. Воскликните Господу гласом радости. Будь прославлен, Господь. Аллилуйя. Аминь. Аминь, аминь, аминь. Так. Кто помнит, какая тема была в прошлой пятнице? Не сдаваться. Что мы там говорили о том, чтобы не сдаваться, что нужно сделать? Не сдаваться, что мы говорили, какие пункты там были? Не сдаваться в твоем видении. Мы говорили, не просто не сдавайся, но не сдавайся в твоей мечте. Мы говорили. Не сдавайся в твоей мечте, в своей мечте. Хорошо, может быть, неправильно поставил вопрос. Мы больше говорили о мечтах. Что мечта сделает для тебя? Почему? Но не сдавайся, что тебе поможет не сдаваться, это твоя мечта. И что мечта даст тебе? Кто скажет? 4 вещи мы говорили. Защиту? Неужели? Какую силу? Сила разные есть. Сила движения. Так, но это не первое. Есть массу вещей, которые я там говорил. Хорошо. Это еще подтверждается старая истина. Какая? Что это одно дело слышать, но это другое дело иметь ухо, чтобы слышать. Вы помните, однажды я говорил про ухо. Есть разница, чтобы иметь ухо и чтобы иметь слышащее ухо. У кого есть ухо и кто имеет ухо, есть разница. Поэтому это подтверждается истина. Делайте либо меня тише, либо шише. Значит, мы все приходим сюда, слышаем уроки и забываем тут же. Да, это печально, пока это будет так. Хотелось бы, чтобы вы не просто запоминали, но чтобы вы еще и практиковали то, что мы говорим здесь. Потому что если мы не будем делать их, нет пользы в том, что мы слушаем и мы учимся. Если то, что мы учимся, делайте для себя решение, что я буду делать все максимальные усилия, приложить, чтобы делать каждый пункт, чтобы приложить это в своей жизни, чтобы применить это в своей жизни. Я буду стараться, любое, что я слышал, быть делателем того, то, что я слышал. Очень важно, чтобы мы это решили и чтобы мы это делали. Хорошо? Это ради нас с вами. Если мы это не будем делать, нет пользы, что мы это приобрели. Приобретение мудрости в этом и заключается. Сегодня я хочу говорить о такой, как вам сказать,
тема, которая тоже поможет вам не сдаваться. Но такая тема, но развивай, может быть, по-русски вы потом скажете, как лучше, более грамотно можно это сказать. Но я скажу так, развивай веру в себе. Как лучше это сказать по-русски? Можно лучше сказать как-то? А? Не укрепляй твою веру. Именно веру в тебе. А? Развивай веру в себе. Себя. Не. То есть, не врачва веру в тебе. А я имею не возрастать. Послушайте, я вам объясню. Имей веру в себе самом. И развивай эту веру в себя. Не, твой имидж, короче, улучши свой имидж. Будь верен, говорят. Нет, я имею в виду, допустим, улучши свой имидж. Свою самооценку о себе улучши. Но как это, вы поняли, а? Имей веру в себе. Или развивай веру, уверенность в себе. Можно так сказать, может быть лучше уверенность. Давайте так скажем. Развивай уверенность в себе. Уверенность лучше. Да. То, что я хотел сказать, именно об уверенности речь идет. Но я знаю, что можно как-то лучше говорить. Но вы не философы, вы не психологи, я вижу. Не ассоциация. Верь в себя, да? Это просто верь в себя. Давайте так пишем. Верь в себя, все. Верь в себя. Верь в себя. Или скобка можно написать, развивать уверенность в себе. Себя, да? Свое достоинство. Не усовершенствование. А развивать уверенность, свою уверенность в себе. Себя, да? В себя. Себя. И верь в себе. Верь в себе, да? Или себя. Себя. Верь в себя. Верь в себя. Почему это нужно? Человек, который не имеет веру в себя, человек, который не доверяет себе, другие не могут его доверять. Ему доверять. Человек, который не верит в себя, другие не уверуют, не поверят в него. Так что прежде чем вы сможете добиться чем-нибудь или чего-то, любой высоту в этом мире, вам нужно начинать с этого элементарного. Мы говорим в прошлый раз, что мы говорили, первая тема была приложить свою дорогу к успеху. Мы говорим об успехе. Вторая тема, не сдавайся в твоем видении или в твоей мечте. Сейчас мы же говорим, что вам нужно иметь мечту. И говорим, что если вы будете иметь мечту, это значит, вы хотите, чтобы это добиться в жизни. И по этим занятиям, по вторникам, по пятницам здесь, я именно нацеливаюсь на то, чтобы люди состоялись. Чтобы с помощью Бога, с помощью Священного Писания, с помощью Божьей мудрости, чтобы мы добивались что-то в жизни, чтобы мы состоялись, чтобы мы достигли какие-то высоты в жизни. И Библия тоже говорит нам об этих вещах. И то, что я хочу говорить именно сегодняшняя тема, верь в себя. Если вы не будете иметь веру в том, что вы можете что-то добиться, жизнь, вы не добьетесь ничего. Вы не должны думать, никто не имеет права и спасенный. Если вы спасены Богом, если Бог омыл вас своей кровью, если Бог вас привел в церковь, значит, Он нашел вас. Он знает вас по имени. Он кого-то послал к вам, что найди его и расскажи ему о Евангелии. Он, если вы по телевизору, он проговорил вам, когда вы еще его не знали, включи телевизор, или подойди туда, или иди в эту церковь. Он знал вас по имени. Он предопределил вас, предузнал вас, и он наметил вас для спасения. Он наметил вас для хорошей жизни. Он верил в вас. До вашего уверования в него. Он верил в вас. И если он верил в вас, и поэтому он все служил так,
чтобы вы могли прийти к Нему. И если Бог, сделав все это, и спас вас, и спас меня, это значит, что что-то Он уже наметил для нас. Что-то Бог уже наметил для тебя, для вас. Братья и сестры, вычеркните возможности несостоятельности в вашей жизни. Вычеркните это. Этого не будет. Что вы, может быть, я не состоюсь, может быть, у меня что-то не выйдет, может быть, я не, как это еще можно говорить, может быть, я не состоюсь, может быть, что-то у меня не выйдет, может быть, я не стану успешным. Вот, вычеркните такой даже возможности из своей жизни. Все. Если Бог уже вас спас, если вы уже попали, тем более, в эту церковь, Бог насколько уже наметил вас, не просто наметил вас для чего-то, для успеха. Вы уже обращены на успех. Только если вы сами своевольно скажете, нет, я не хочу преуспевать. Нет, я не хочу состояться. Нет, я не хочу достичь что-то в жизни. Но если вы хотите, Бог хочет. So, с Богом не будет проблем. Бог уже хочет, чтобы вы были успешны. Поэтому Бог опередил вас и раньше вас спас. Так что сдаваться или разочароваться в жизни, вы просто теряете свое время. Зря. Поэтому верь в себя. Верь в том, что ты будешь кем-то. Верь в том, что ты предназначен для чего-то великого и могущественного. Верь, что Бог предназначен тебе, чтобы ты преуспевал в твоей жизни. Верь, что есть какое-то поле для тебя, которое ты должен овладеть, которое ты должен заделывать. Верь, что есть какая-то, возможности, какие-то успехи, какие-то, какие-то подвиги, которые только ты совершил. Имей это такой настрой. Есть. Это правда. Допустим, вы можете поверить себе, а вы можете поверить, если я вам скажу, что было время, когда я переживал об этом. Видит ли что-нибудь со мной в жизни? Состоюсь ли я? Стану ли я кем-то в жизни? Но я уже говорю вам сейчас от Слова Божьего и с опыта, что если Бог уже вас спас, это бесполезный вопрос. Это вопрос, который человек задает себе, когда он еще не знает хорошо Бога. Вот, я вам говорю о том, что если вы уже спасены, искуплены Богом, Бог не затратил свою кровь зря. И если Он пролил эту кровь за вас, и еще привел вас, чтобы оно стало действительностью в вашей жизни. О, Боже мой! Единственный человек, кто может этому помешать, это вы. Если вы не будете стоять на его пути, вы состоитесь. Я думал, что все, ничего у меня не будет. Знаете, когда я учился, я уже был спасенным. Я уже был верующим. Я уже учился в университете, Я уже был студентом университета. Первый курс я говорю, что вы знаете, когда вы учите в университете или какие-то учебные заведения, даже до последнего курса, вы всегда думаете, что вы не сможете работать, но вы не состоитесь. Даже если вы закончили институт на отлично, вы всегда думаете, я же не знал всего. То, что мне учили во втором курсе, третьем курсе, я уже забил все. Вы всегда думаете, но я же не состоюсь, как я пойду врачом сразу работать? Я же не смогу. Как я пойду журналистом сразу работать? Я же не уверен, что я... Были ли такие чувства у кого-то, когда вы учились? Это всегда так. Обманчивое чувство. Но вы все работаете, пошли на работу, и все, взяли и получилось что-то. Но это просто говорит о падшей натуре человечества. Допустим, есть некоторые из вас, которые закончили курс бухгалтеров. Закончили курсы, но еще не работали. Есть такие? Почему? Одна из причин, потому что я думаю, что я только что закончил. Я не знаю, могу ли я работать или нет. Но я попробую, я не знаю. Я не богатый еще.
Потому что это как состояние, падшее состояние человека, который всегда, привык вычеркивать себя, привык, это натура Адама, первого Адама. Поэтому я выделяю эту тему отдельно, что верь в себя. Выбрось натуру Адама. Если ты уже спасен, значит, у тебя натура другого Адама. Не только первого Адама, ты не обязан согласиться с первым Адамом. Давай согласимся со вторым Адамом. Разве это не лучше? Второй Адам, он успешный Адам. Он не проиграющий Адам. Он не тот, который проиграл. Он не тот, который терпит поражение. Он тот, который выигрывает. Это тот, который успешный Адам. Разве это не так? Так что мы имеем его натуру. А кто второй Адам, может кто-то не знает. Это Иисус. Так что мы имеем натуру Адама. Поэтому мы спасены, чтобы именно быть спасены от натуры и недостатки и от недостатки первого Адама. Мы были спасены. Вот. Поэтому Бог спас нас от природы Адама. Потому что природа Адама это природа поражения. Природа Адама первого это природа нищеты. Природа Адама первого это образ Адама, может не природа, образ Адама первого это образ нищеты, это образ падения, это образ поражения, это образ несостоятельности. Это образ первого Адама. Это о чем я учил в дворце спорта. Это образ первого Адама. Но образ второй Адам, если есть кто-то, с кем мы должны отождествлять себя, это со вторым Адамом. Мы должны отождествлять себя со вторым Адамом. Мы должны отождествлять себя не с поражением. Мы должны отождествлять себя не с несостоятельностью. Мы должны отождествлять себя не с грехом, не с несостоятельностью, не с, поражением. Это мы должны осуществлять себя случаем, который есть у Бога. Это с успехом. Мы должны осуществлять себя с успехом из Христа, с прорывом Христа, с победой Христа. И мы такие есть. Кто из вас знает, что никто не спасается случайно? Будьте уверены об этом. Будьте уверены об этом. Вы не спасены случайно. Бог вас наметил для успеха. Скажите себе, я верю, что я буду успешным. Я найду себя в жизни. Я состоюсь в жизни. Я добьюсь чего-то для Бога. Вы знаете, некоторые из вас начали это повторять, все равно не верили в это. Жаль. Но я хочу попытаться разбить это сегодня. И помочь вам верить в себе. И помочь вам развивать веру в себе, да? Можно и так, и так. И помочь вам развивать веру в себя. Построить хороший имидж о своей будущем. О себе. Братья и сестры, если вы уже спасены, все, вы имеете хороший шанс на успех. Аминь. По-первых, потому что Бог не теряет свое время на создание чего-то, которое Он заранее знал, что будет неуспешно. Еще, чтобы сделал все и прилагал все усилия, чтобы этот человек был спасен. Это не природа Бога. Когда Бог создал человека, написано в Бытие 1 глава 28 стих. Давайте откроем. Я это считал тогда, и мы все знаем. 1 глава Бытие, 27-28 стихи.
27 и 28 стихи. И сотворил Бог человека по образу своему. По образу Божию сотворил его. Мужчину и женщину сотворил их. Вы видели, да? Что Бог сделал в 27 стихе? Что Бог сделал? Вы не уверены? Не по образу. Что Он сделал? Сотворил. Вот, я не спросил как. Я говорю, что Он сделал? Сотворил. Все. Сотворил человека. Так, дальше слушайте внимательно, что Он сделал. Сотворил человека, в 27 стихе. И посмотрите, что Он сделал сразу, в 28. И это даст вам веру знать, что вы не исключение для Бога. Что Он сделал для первого человека, Он делает для последнего человека. 27 стих, Он сотворил человека. А в 28 стихе, Он благословил их. И благословил их Бог. Все. Это все, то, что надо для успеха. Кто тебе сказал, что ты не благословлен? Пускай это будет лжецом. Навечно. Слушай, внимательно. Бог недостаточно глупый, не такой глупый, чтобы сделать, что Он не может благословить. Чтобы сотворить чего-то, что Он не в состоянии благословить. Бог не в состоянии, не такой слабый, чтобы создал тебе и не в положении тебя понять. Он не такой бедный и нищий. Он не такой бедный, и он не такой ненный, и он не такой нищий, чтобы дать тебе жизнь, чтобы понять тебе к спасению, привел тебя в церковь и говорит, что все, не хватает силы дальше тебя подтянуть. Кто тебе сказал? Есть всякий раз, когда дьявол будет приносить вам сомнения в голову о том, состоится ли ты, как человек или нет. Объясни ему это задание. Всякое, что Бог створит, Он благословляет. И на всякий случай, может быть, у кого-то из вас будет сомнение, для слабоверия. Поэтому и слабодушный, или как мы говорим, малодушный. Может быть, ради вас, которые, может быть, еще малодушные, женщины. Поэтому написано в 27 стихе, последняя фраза. Что там написано? Как? Мужчину и женщину сотворил их. И благослови кого? Благословил их. Поэтому никогда не допускайте того, что, может быть, мужчины могут еще что-то делать, может быть, не только не вы. Вот муж может что-то, но не я. Вот муж, он то, он другой. Вот брат, он то, он другой. Отец, он то, он другой. Ерунда. Для Бога существует человек именно в виде мужчины и женщины. Когда говоришь, что Бог создал человека, говоришь, что на всякий случай, если кто еще сомневается, в кого Он создал, именно мужчину и женщину. Такой же благословенный, как мужчина, так для женщины. Поэтому кто-то задает вопрос, может ли женщина стать проповедником? Ерунда. Бог благословил мужчину и женщину. Такое же благословение. Это значит, Он дышал в женщину такой же способности, как Он дышал в мужчину. И благословил их Бог. Все. И благословил их Бог. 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 Ты благословен. И все, что тебе надо для успеха, уже есть в тебе. Не надо тебе искать их где-то. Не надо тебе думать, что тебе надо поехать в Америку или в Гарвард. Тебе не надо что-то думать, что единственное тебе надо просто обнаружить и развивать это. А потом будем говорить об этом. У тебя уже есть все, что тебе надо для успеха внутри.
В вашем сердце живет дух. В этом духе Бог заложит все, что вам надо, чтобы отличаться в жизни. Ты по всем параметрам может отличиться в жизни. Все. Сбунтуй на несостоятельность. Сбунтуй на поражение. Сбунтуй на минус. Поставь себе цель. Наметь себе, что ты будешь успешным, и ты обязательно станешь успешным. Давайте посмотрим еще одно местописание, чтобы вас еще убедить. Хорошо. В Новом Завете. 1 Петра 2:9. Кто поверил мне, когда я сказал, что я когда-то тоже боялся, что у меня что-то не выйдет в жизни, что состоюсь ли я, кто поверил в это, кто верил в это. Вы верите, что это такое может быть? Сейчас мне даже не верится самому. Но я еще помню те дни. Чтобы я сомневался, что что-то у меня выйдет в жизни. А это было реально. Это было то, что меня преследовало всю жизнь. Много времени. Я был отличником, все равно меня преследует, что я не состоюсь. Поэтому я представляю себе, сколько людей это еще преследует сегодня. Я представляю себе это. Но у меня тоже не было времени, чтобы кто-то меня учил такие вещи. Поэтому я и стараюсь вот это преподать нам, чтобы мы знали, что побыстрее, как мы побыстрее поверим в то, что Бог имеет будущее для нас. Потому что так и есть, тем быстрее мы найдем свою дорогу в жизнь, и тем быстрее мы вступим в то, к чему Бог призывает нас. Давайте повторим это. Я состоюсь. И дьявол, ты меня не остановишь в этом. Пойми, Бог на моей стороне. Он уже меня благословил. Я благословлен самим Богом. Так что нету пути, как я могу не состояться. Спасибо тебе, Господь. 1 Петра 2. 1 Петра 2:9. Особенно, когда вы уже потеряли поражение много раз в жизни. Дьявол уже на вас надавил, но он ошибся. Вы попали в хороший круг. 9 стих. Когда мы только что начали церковь, кто был в начале, я очень сильно проповедовал этого местописания. Очень сильно. Потому что я знал, что надо просто разломать некоторые вещи в людях и дать им конкретное правильное направление. 9 стих. Но вы, вы заметили это слово? Но вы, слушай, когда речь идет о тебе, когда речь идет о вас, надо использовать слово «но», префикс. Надо использовать префикс «но». Знаете почему? Потому что твое случай другое. Знаете почему? Потому что твоя судьба уже в другой категории. Ты в категории успешных. Ты в категории тех, которые состоятся. Ты в категории тех, которые преодолевают. Ты в категории искупленных. Ты в категории избранных. Ты в категории подчеркнутых Богом. Ты в категории познанных небом. Ты в категории, на стороне которой ангелы работают. Ты в другой категории. Ты украинец, но ты в другой категории украинцев. Есть украинцы, но есть другие украинцы. Есть украинцы, но есть украинцы, которые преодолевают. Ты в категории этих, которые преодолевают. Но ты в этой категории, но вы, это мое дело отличительное.
Moje dela другое. Но вы, что касается меня, и когда вы всегда говорите, вам лучше использовать это слово, тем больше вы будете использовать это слово, тем лучше для вас. Что касается меня, у нас был какой-то разговор в духовном совете вчера. Я знаю, что я говорю. Я говорю, но что касается меня, этого не будет произойти со мной. Я просто знал, что я знал. Есть некоторые вещи, которые ты знаешь, что я знал, что я знал. Но что касается дела успеха, успешности и так далее, это решенный вопрос. Это утвержденное дело. Что касается меня, почему? Что меня делает отличительным от других соотечественников? Потому что я искупленный Богом. Потому что никто не может дышать, как только Богом, через Бога. Потому что никто не может ходить, поднять руку, как только через Бога. И это Бог мой Отец. И это Бог на моей стороне. И этот Бог борется за меня. И Он выпустил ангелов, чтобы они работали на моей стороне. И я верю в Него. Какое тогда у меня может быть, какое-то сомнение, чтобы не доверять себе, чтобы уравнять меня, самого себя, с украинцами, с общим населением, с массой. Нет! Что касается меня, я в другом классе. Я в классе своем. Я в классе искупленный. Я в классе омытый. Я в классе, который чьи волосов подсчитаны. Я другой. И когда вы это знаете, вам легче идти к определенной цели. Пускай что-то останавливает другие. Это не в моем классе. Я иду к моей цели. Если я упаду, я встану. Если я спотыкаюсь, но Господь удержит меня. Чтобы не было, это не произойдет со мной. У меня есть другое судьба. У меня есть другое настоящее. У меня есть другое будущее. На меня стоит цена. Цена лежит на меня. Цена стоит на мою жизнь. Я другой. Слушайте, если вам больше 30 здесь, или больше 40, начните бежать. Начните что-то делать. Начните спешить. Начните бежать своим видением. И не позволяйте ничего вас останавливать. Не позволяйте ничего даже мыслях бросить вам сомнения. Не позволяйте ничего останавливать вас даже во сне. Просто начните идти к своей цели. Вы знаете, куда вы идете. Вы знаете, кем вы искуплены. Вы знаете, к какой категории вы относитесь. Просто начните совершать и добивать то, что имеет для вас Бог. Если кто-то держит вас сзади, он может придержать вас, но вы оторветесь все равно. Ничто, чтобы ничего вас не остановил. Но вы поймите это. И запомните это, когда вы будете на собрании с вашими родственниками. Но вы запомните это, когда вы будете у день рождения у неверующих или у друзей. Но вы запомните это, когда речь идет по телевизору об инфляции или экономической трудности и так далее. Запомните, что но я другой Бог на моей стороне. Я думал недавно о том, что делает сила Евангелия в жизни человека. Что делает сила Евангелия? Кто-то мне задал вопрос. И я сам даже не верю в это. Но сколько вам лет? Я говорю, я не хочу вам сказать. Он говорит, почему? Я говорю, что потому что если я это вам скажу, я не хочу искушать вас. Потому что мы говорили о делах Божьих и о том, что Бог делает. И я заметил сам первый раз, что, слушай, когда мне было 19, 20, 21 и так далее,
Я вижу молодые, ровесники свои. Я думаю, я остались, значит, оказался. Видите, вы можете думать, вы можете верить, что я думал так когда-то? Я думал, что не догану уже никогда в жизни. Но дьявол лжец. Это человек, который говорил со мной, он годится моему отцу, но быть отцом. Не? И думает, почему вы пользуетесь авторитетом над людьми, которые старше вас? И я думаю, действительно, и когда я приехал домой, вот на этой неделе я даже молюсь о нашем служении и так далее, о моей жизни, и о видении, которое Бог мне дает. Я говорю, Господь, спасибо за силу видения. Никогда бы не думал, даже если в мире сейчас возьмем земной шар и скажем, давайте посчитаем на руках, сколько людей, кому 32 года, вот в этом месяце у меня будет, 32 года, и которые являются пастором церкви или руководителем церкви, где 6 тысяч человек. Я не знаю, может быть, найдем еще пару, 1-2. По крайней мере, я сам не знал ни одного случая. И это невероятно. Разве это не так? И я даже не думал об этом никогда. Я первый раз думал после разговора на этой неделе или что. И вы можете верить, что 10 лет тому назад я еще думал, что я уже все, остался и потерян. Слушай, не важно, сколько тебе лет сейчас. И не важно, что ты еще думал сегодня. Что ты уже потерян, что ты тебе уже ничего не получается. Ты еще это думаешь сегодня. Но если ты начнешь бежать сегодня, через какой-то год, или 2, или 3, или 10 лет, ты посмотришь назад и скажешь, что сделал для меня Бог. И я могу то же самое сказать, что сделал для меня Бог. Что сделал для меня Бог. Почему вы можете думать, что Он лицеприятен? Почему вы думаете, что Он может это делать для одного и для другого не сделать? Иди к твоей цели. Иди к твоей цели. Будь верным максимальным малым. Служи максимальным как раб. Но сокруши себя перед Богом и перед людьми. Будь смиренным духом и поставь эту цель перед собой. И как слуга, как смиренный слуга, как овца, как Иисус, как овца, просто иди вперед на дело, которое тебе, это самое, показывая верность в каждом шагу. И не останавливая перед разочарованиями. И просто довериться Господу, что Бог совершит то, что тебе доверяет. И, братья, вы удивитесь о Божьей верности. Только не сдавайтесь. Не согласитесь с непоражением. Не согласитесь с сатаной. Не согласитесь с разочарованием. Не согласитесь с неудачей. Но вы, род избранный. Род избранный. Я уже говорил об этом. Ты другой. Ты специальный. И ты избран. Бог Отец избрал вас. Это значит, Бог Отец доверял вам. И Сын избрал вас. Это значит, Сын, Дух Иисус Христос доверил вам. Дух Святой избрал вас, потому что Он доверил вас. Чьи доверия вы еще нуждаетесь? Человеческое. Забудьте о человеческом доверии. Не важно, кто не верит в вас. Не важно, кто разочаровался в вас. Не важно, кто плюет на вас. Не важно, сколько людей вышокивал вас. Не имеет значения. Неба избрала. Им назло. Им назло. Вау. Им назло. Так что пускай с ума сходят. Бог сделал свой выбор. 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 Род избранный.
род избранный. Кто входит в это количество избранного? Кто туда входит? Кто может туда входить? Не каждый. Никто хочет. Я еще не видел кого-то, чтобы он сам захотел спасти и спасется. Пока Бог его не привлекет к себе. Написано, что никто не придет к Отцу, как только те, кого Бог привлекает. И никто не придет к Сыну, как только того, который Отец привлекает. То никто не придет ко мне, как только те, который мне дал Бог. Никто не может встать утром и говорить, что я решил спастись. Он даже не будет знать, как это делать. Бог избрал тебя, чтобы ты был избранным. Бог поставит тебя в этом числе. Ты важнее, чем ты думал. Вы намного важнее, чем вы думали. Вы намного более значительнее, чем вы думали до сих пор. Вы новый род избранный. Все. Что касается вас, это другое дело. Новый род избранный. Царственное священство. Народ святой. Это есть пути нашего успеха. Царственное священство, потому что мы стоим перед Богом. Мы имеем привилегии стоять перед Богом, как священник. Чтобы ходатайствовать за людей. И чтобы ходатайствовать за людей перед Богом. Мы род избранный, потому что Бог избрал нас. Бить Его голосом, бить Его словом людям, принести людям утешение, принести людям мир, принести людям настроение, дать людям жизнь. Я в этом числе род избранный. Царственное священство, народ святой. Это есть путь, который приведет нас к успеху. Если мы должны быть народ святой, Бог избрал нас, потому что мы особые, мы должны быть святые, чтобы мы могли осуществлять свое призвание. Народ святой, мы святой народ, и мы держимся за это. Люди взяты в удел. Вы можете в это поверить? Люди взяты в удел. Если вы спасены Богом, если Иисус искупил вас, простил вам ваши грехи, Он привел вас в церковь, Бог говорит, что ты род особенный, и ты человек взятый в удел. Нам так повезло быть спасенным. Нам так повезло быть избранным Богом. Слушайте, миллионы долларов не может купить это привилегию, быть род избранный. Потому что вы люди взяты в удел. Поэтому не сомневайтесь, что вы состоитесь в жизни. Даже самый слабый из нас состоится и станет кем-то. Слушайте, даже самый бедный, даже самый бесперспективный, без талантов, без ничего, без никакой способности, вы состоитесь, вы станете привлекательностью для окружающих. В вашем роду вы обнаружите через 10 лет, скажут, что вы увидите, что ваша звезда будет сиять ярче, чем всякой звезды. Хотя вы самые бедные сегодня. Напишите мои слова. Напишите эти слова и отметьте себя. Я помню, когда я только что спасен и спался, мои братья были для меня авторитеты такие большие. Они были в университете, кто-то был за рубежом. Только моя сестра была спасена, и она рассказала мне о Боге, я тоже покаялся. Но я был самым молодым. Мне было всего лишь 19 лет. Я не имел университетское образование, я не имел опыта жизни, я не имел такого авторитета, таких дипломов, как они имели. И когда я покаялся, они начали смеяться надо мной. И когда я приехал сюда с Библией, они сказали, выброси твою Библию, ты что самое? Они так издевались надо мной.
что даже позвонили домой, сказали, что уговорите его, что он читал из Библии, чтобы он не позорит нас. Они говорят, что я их позор. Я говорю, что но благодаря Бога, Божьего выбора, на сегодняшний день я есть яркий свет этой семьи. Несмотря на все их университеты и так далее. Слушайте, мы не в конкуренции ни с кем. Ты не в конкуренции ни с кем. И наследуй, и преследуй твою судьбу. Ищи Божье призвание в твоей жизни. Осуществляй это Божье призвание в твоей жизни. Не ищи, чтобы быть лучше кого-то или соревноваться с кем-то. Но ты можешь быть самым слабым сегодня. Ты можешь быть самым немощным сегодня. Но ты не останешься таким. Вы увидите это. Просто будьте верны Богу. Просто ходите перед Богом. Просто будьте верны Ему. Вы увидите, что Он сделает из вас кого-то. Конечно, поэтому я хочу, чтобы мы были серьезны. Это не происходит просто так. С людьми, которые просто ходят в церковь как дежурство. Которые не серьезно относятся к Слову Божьему. Которые не применяют это Слово в своей жизни. Вы можете слышать эту проповедь 1000 раз. Если вы не будете применять их в своей жизни и использовать их, вы такой же ноль, как человек, который на улице. Но если мы ищем Бога, мы ищем Его воли, мы действуем по Библии, по Его принципам, мы не останемся такие, как мы пришли. Аминь. Поймите, если написано, что вы люди взяты в удел, если Он специально взял нас в удел, если Он взял нас в удел, человек, который взят в удел, это потому что он предназначен осуществлять какие-то задачи. Как вы понимаете, если мы говорим, что человек взят в удел? Кто понимает? Если не у Бога, просто говорим выражение такое. Человек взял в удел. Вот, это человек у власти взят в удел, или правительство взят в удел, или царь его взял в удел. Кто понимает это? Что это значит? Поднимите руку. Я по руке буду говорить. Так? Как? Что он говорит? Разделить участь. Очень хороший, разумный ответ. Молодец. Разделить участь. Я даже не думал об этом. Очень хорошо. Удел. Взят в удел. Разделить участь. Напишите это определение. Я послушаю остальные. Это очень разумный ответ. Потому что удел – это значит состояние. Удел – это значит состояние, положение. Это значит и люди взяты в удел. То еще очень по-другому взят. Сказать. Так, кто-то там поднял руку. Я не слышал. Молодец. Напишите это тоже определение. Взят в использование. Взят в употребление. Взят в употребление. Взят по определенному назначению и употреблению. Слушай, если мы взяли с вами в удел, это значит, есть определенная назначенная судьба для тебя. Это значит, есть определенное назначенное служение дела, которое ты осуществишь все равно. Поэтому и говорится, что но вы, дела у вас решено в этом мире. Ты человек взят в удел. Ты человек, который что-то добьется. Ты человек, который придет к какому-то, который осуществит какое-то призвание. Ты человек, который имеет уже призвание. Ты взят в удел. Ты для этого живешь. Ты это сделаешь. Ты это осуществишь. Ты предназначен. Вы верите, что вы важнее, чем вы думали сейчас? Разве это не класс? Меняй твой образ жизни. Братья,
Меняйте свой образ жизни. Начни думать. Начни выдумывать. Начни творить. Начни заседать. С помощью Духа Святого. Вы все равно люди взяты в удел. И все это будет для одной цели, чтобы возвещать славу призвавшего нас. Чтобы возвещать славу. Все это будет во славу Господня. Если ты станешь миллионером, это будет во славу Господа. Если ты станешь профессионалом, это будет во славу Господня. Если ты станешь служителем, это будет во славу Господня. Чтобы возвещать. Но мы согласны с этим, правда? Мы согласны с тем, чтобы возвещать. Мы не против, чтобы воздавать славу Господу. Но самое главное, что важно для нас, это чтобы мы состоялись. Чтобы мы добились того, что-то в этой жизни. Бог никого из нас не создал просто, чтобы прожить жизнь, чтобы просто отметиться в жизни, чтобы просто проходившим быть. Но. Есть что-то для вас. Может быть, вы не можете указать паузу на эту вещь. Может быть, вы не можете даже в своем уме предугадать то, что это есть, или что это может быть, или предположить. Но вы увидите. Вы увидите это. Вы добьетесь это. Просто двигайтесь по его руководству. Вы осуществите свою цель. Аминь. Знаете, я хочу, поэтому я проповедую сегодня на тему веры в себя. Есть еще некоторые вещи, которые я хочу подсказать вам в области того, как верить в себя. Я хочу дать вам некоторые практические советы, которые помогут вам верить в себя. Верить в себя. Некоторые практические вещи, которые помогут вам верить в себя. Я вижу, молодежь выходит, подростки. Это брат работает с подростками из Дарницкой церкви, да? И вы знаете, я всегда знал, что в центральной церкви и в каждой церкви, я знал, что кто-то тоже призван для этого, который еще не нашел себя. Кто-то призван работать с людьми между возрастом 10 и 13, или с 10 или с 12 до 18, подростки. Кто-то призван работать с ними и еще это не делает. Кто-то призван для этого. И есть много чего, которые никто вообще из нас не делает, к чему кто-то уже призван. Но просто не додумываемся. Не доходит. Но поэтому мы ходим сюда. Кто-то призван что-то конкретно делать. И он думает об этом иногда. Приходишь ему на голову, но он думает, либо я не могу, либо как я начну, либо препятствия есть, либо что-то есть. Можно надумать массу причин. Но пока ты не начнешь делать. И я говорю, что слава Богу, любому человеку, кого Бог привел со мной быть, на мой путь, просто быть рядом со мной, не может упрекать себя или меня, или Бога в том, что он не может состояться. Потому что я наоборот хочу делать все, чтобы каждый человек, не просто кто рядом находится, но вообще кто встретится со мной, чтобы он стал кем он должен стать. Поэтому если вы здесь говорите, что я не знаю, как начинать, или как, или что, это ваша проблема. Если вы очень хотите, мы поможем, мы вместе станем кем-то, кем мы должны стать. Принимайте эти маленькие подсказки, которые Дух Святой шепчет вам на ухо иногда. Это Бог, почему-то Бог мне сейчас ведет, говорит об этом. Иногда приходит вам, это не моя тема, но я почему-то чувствую, что я должен это сейчас сказать. Иногда приходит какие-то, как будто слова, просто как будто дроп, капит, как капля какое-то слово в свое сердце, не капля, а просто, как это, если я просто не бросить, просто оставить, допустим, неожиданно.
Падает, да, как будто падает. Ну, слово какое-то вход, внезапно приходит, внезапно приходит в твое сердце. Какой-то идея приходит в тебе внезапно, неожиданно. И приходит такой момент, слово приходит, это есть слово Бога, это есть Божий способ говорить к вам. Это внезапное какое-то, и приходит время, идеи приходят к вам, время от времени, часто приходит. Но вы не обращайте внимания, вы думаете, неплохо, вот то, что вы больше всего пренебрегаете, вот так, это больше всего, они идут от Бога, Больше всего именно эти идеи, эти мысли, эти слова, это Бог хочет, чтобы вы взяли их и развивали их. Все, что мы имеем сегодня, они приходили таким образом. Все, что мы делаем для Бога сейчас, это они приходили не через сон. Только однажды Бог мне говорил через сон в начале служения, чтобы по поводу служения Богу. Только в начале нашего служения. Только когда я еще был полгода верующий. Только когда я был новообращенный. Но все, что мы делали, чтобы начинать церковь, чтобы все это вот приходили вот так, как слова, какие-то неожиданные, какие-то мысли, идеи. И они посещают всем вам. Почему бы не делать такое? Давай попробуй это самое. А мы не пренебрегаем. Пускай кто-то мне обязательно приснится. Пускай кто-то пророчествует. Пускай кто-то подойдет. Пускай что пастор скажет. Пускай что... Жди до завтра. Хорошо, я продолжу. Я хочу просто помочь нам быть самоуверенными в себе и практические вещи. Во-первых, если вы хотите быть, что вам делать, чтобы быть более уверенным в себе? Наполните свою жизнь положительными мыслями, положительными мыслями и образами. Окружайте свою жизнь положительный образ, положительные мысли, положительные выводы делают для себя. Вы знаете, есть некоторые люди, которые ты не составишь думать хорошо. Ни о себе, ни о других. Есть некоторые такие. Но будьте другими людьми. Думай положительно. Окружай себя положительными мыслями. Здоровая душа, здоровое тело, говорят. Здоровый дух, здоровое тело, да? Здоровом теле, здоровый дух. Наоборот. Это коммунисты так думали. Здоровый дух, здоровое тело. Не бывает наоборот. Тело, оно немощное тело. Оно уже не здоровое. Только здоровая душа и дух может принести ей здоровье. Какие мысли у тебя, у вас? Какие отношения к жизни у вас будут? Какие положительные или отрицательные формируют вашу атмосферу? Ваши мысли, положительные или отрицательные, будут формировать ваши действительности. Ваши мысли, твои мысли, формируют твои действительности. Вы это поняли? Если ваши мысли негативные, действительность, с чем вы будете сталкиваться каждый день, будут негативными, к сожалению. Но если ваши мысли будут положительными, вы будете думать и размышлять о положительном в жизни, я вам скажу, и действительности, с чем вам придется каждый день сталкиваться, будут положительными. Так что, если вы хотите быть успешными, одно из вещей, которые вы должны делать для себя, это иметь положительные мысли, положительный образ, положительные
мысли, окружать себя положительными мышлениями. Где-то написано в притче, я сейчас смотрю, я не записал себе, я не думал, что я буду использовать это, что как человек думает, такой он и есть. Какие мысли у человека, таков он. Я думал, что это 6 глава, но не там, и не 16. 23 глава, 7 стих, да? Да, потому что каковы мысли в душе его, таков и он. Вот. 23 притчи, 7 стих. 23:7. Если вы думаете о том, что я не такой, со мной ничего не будет хорошего, я не состоюсь, не обижайтесь на Бога. Потому что Бог хотел, чтобы вы состоялись. Вы приняли это для себя. Но наоборот, давайте будем думать. Если я хочу быть успешным, давайте будем думать и окружать себя хорошими мыслями, хорошими положительными образами. Допустим, если я знаю, что я должен быть проповедником, Бог меня призывает служить людям, я должен смотреть не на неудачников проповедников. Я должен смотреть на успешных проповедников и подражать, и окружать себя образами не неудачников, а положительными и успешными проповедниками. Когда я окружаю себя этими образами, этими мыслями, тогда я могу иметь такое же стремление. Допустим, некоторые говорят, в Киеве или на Украине нельзя иметь бизнес честно, нельзя быть бизнесменом. Но есть бизнесмены, которые вышли и говорят, что все бандиты. Такие люди, я всегда сразу их знаю, в какой категории они находятся. Это потому что ты очень заметишь только бандитов. Ты не хочешь заметить те, которые порядочно вышли и стали кем-то. Если ты будешь смотреть и окружать себя образами бандитов, что только бандиты могут быть успешными, поэтому ты нашел для себя повод, чтобы не быть успешным. Поэтому я говорю, что находи для себя хорошие образы, хорошие и окружай себя хорошие мысли, хорошими образами. Окружай себя образы людей, которые добились успеха, и не бандиты. И окружай себя этими образами. И старайся быть такими, как они. Допустим, еще что можно говорить. Не все верующие же, некоторые так говорят, не все верующие же исцеляются. Или не все верующие живут хорошо. Моя бабушка была верующая, и она умерла в нищете. Или мой дедушка был верующий, и что-то с ним случилось. Почему ты должен думать о неудачных? Почему ты должен говорить себе к судьбе неудачников? Почему не думаешь, что те, которые успешны, те, которые верующие и имеют будущее, те верующие, которые верующие и имеют благодаря Бога настоящее? Вот это то, что я имею в виду, что окружайте себя хорошими образами, хорошими мыслями. Как человек думает, такой он. Какой мысль у человека, такой он. То есть вы должны это делать. Если вы хотите быть успешными, смотрите на успешных. Это поможет вам. Хорошо? Особенно, если вы уже знаете направление, которое Бог вас хочет вести. Если в духовной работе окружайте себя образцами успешных духовных служителей. Если ты должен быть проповедник или кто, смотрите на успешных проповедников. Смотрите если ты хочешь быть бизнесменом, смотрите на бизнесменов успешных и на те, которые Бог помог. Если ты хочешь быть профессионалом, смотрите в твоей профессии и в этом направлении. Те, которые имеют положительные результаты, и окружайте себя вот этими хорошими образами. Плюс, что еще можно делать? Я посоветую вам не просто окружать себя этими образами, или смотреть, или думать о них, но достигайте, найдите тоже. Читайте книги. Если кто хочет быть успешным, никто не может
идти больше, чем он знает. Никто в жизни не добивается больше того, что он знает. Что это говорит? О чем это говорит? Это говорит, что я не могу работать врачом, если я не буду учиться быть врачом. Я не знаю больше, я не знаю в этом направлении. То, что я знаю, то и мое ограничение. Но чтобы не иметь ограничения, поэтому каждый старается учиться. Но чтобы не учиться всем подряд, поэтому человек должен знать, какое его направление, что Бог его приводит делать, какое направление Бог ему дает. Поэтому ты учишься в этом направлении, которое Господь тебе говорит быть. Если ты знаешь, что ты не будешь, я не буду врачом, я не терял свое время там. Но я терял свое время, чтобы учиться в том направлении быть служителем Божьим. Это значит, и никто не может достигать новые вершины, если он не будет менять себя, если он не будет готовиться к этому. Внезапно ничего не происходит. А само по себе ты ничего не добьешься, просто сам по себе. Если я закончил институт сколько лет тому назад, 7 лет тому назад, и я думал, что все то, что я тогда учился, то, чему тогда я все изучал тогда в институте, это все хватит для меня, чтобы я добился успеха на сегодня. Это я себя обманываю. Если бы я перестал учиться, после того, как я закончил институт, я вам гарантирую, что я бы остался на том же уровне, как я закончил институт. Но потому что я знал мое направление. Если когда наша церковь была год, дорогие, если я перестал учиться в области пастыря, учиться в Слове Божьем, учиться у Бога, учиться книги, учиться у опыта, если я перестаю учиться, когда наша церковь была год, нас было где-то 1000 человек, мы бы остались 1000 до сих пор. Заметьте, что я говорю. Вы должны готовиться к своему успеху. Вы должны готовиться к следующему уровню, следующему этапу развития. Всякий человек, кто хочет добиться большего успеха, чем нынешнего, что он имеет, должен готовиться к этому. Создать условия для этого. И самый способ, простой способ это делать, это приобрести знания в этом направлении, приобрести читать. Допустим, как пастор, я не все знаю, но я хочу быть лучшим пастором. Поэтому я не перестаю обучать себе, изучать. Допустим, если вы врач, как врач, вы никогда не будете все знать. И тем более на том уровне, который вы находитесь, вы не знаете. И если вы хотите быть лучшим врачом, учитесь дальше, тогда вы станете еще лучше, чем вы были в прошлом году. И во всех областях жизни это есть. Вы понимаете меня, да? Поэтому, если ты знаешь, что ты имеешь призвание, ты имеешь уверенность в себе, и чтобы иметь и это положительные образы, которые вы окружаете себе, даст вам уверенность о себе, потому что вы будете знать, что я что-то знаю. Положительный образ поможет вам мыслить правильно. Но обучение, самообучение, приобретение знаний даст вам уверенность и рост, чтобы знать, чтобы вы будете знать, что я знаю, я знаю, как делать, и что я делаю. Вы будете расти. Вы будете расти. Будете расти. Я, допустим, ставлю перед собой сейчас задачи, чтобы мы удвоились наша церковь. Я ставлю задачу, чтобы здесь каждое воскресенье было не просто 2000 человек, но чтобы еще 3000 человек. Каждое воскресенье здесь. И по нашим церквям всем, чтобы они удвоились. Для этого я как пастор уже начинаю готовиться к этому. Вы знаете как? Я начинаю изучать некоторые моменты в церкви, как я могу улучшить по приему людей, покаяние, как я могу улучшить лидеров. Вот поэтому мы начали эти уроки. Как я могу улучшить мышление людей, которые наставников. Вот в воскресенье вы услышите объявление. Я уже начинаю менять и делать некоторые вещи, которые мы не делали до сих пор. Чтобы мы могли принимать уже больше, чем мы принимаем сегодня. И для себя, над собой я работаю. Я работаю над собой. Когда я уединяюсь, я стараюсь делать максимум работы. И духовно перед Богом,
и ушел бы Слово Божие и другим направлениям. Я думаю о своей жене, что она, наверное, постоянно думает, откуда пастор имеет все эти вещи говорить, когда он успевает. Потому что дома очень редко, когда я сижу, чтобы что-то делать. Но надо успевать. Она больше мне пишет из Библии и так далее, изучает, считает, чем я. Но я успеваю. Каждый, кто хочет иметь успех в жизни и иметь настоящий успех, должен стремиться находить время для самоулучшения. То есть для этого вам надо считать, конечно, в этом направлении, которое вы... Когда вы считаете, это вам помогает выращивать идеи, как это? Не выращивать, а взращивать идеи, да? Или как лучше? Ох, Бог исцеляет одну женщину. По-женски, у кого женские болезни, положите руку на себя. Именем Иисуса, именем Иисуса, именем Иисуса. Я думал, что это киста. Именем Иисуса я разрушаю эти болезни. Я постановляю исцеление, исцеление, здравие. Аминь. Взращивать, да? Взращивать идеи. Когда вы считаете новые, это самое, идеи приходят к вам. И не просто идеи, приходит к вам тоже творческая способность. Творческая. Это правда то, что я говорю. Когда вы идете, приобретаете знания, мудрость, идеи приходят новые, правильно? Правильно? Творческие способности приходят. И еще приходит к вам мотивация, как это, побуждение, возбуждение и ободрение приходит, правильно? И вам нужно, нам это нужно. Если вы хотите развиваться, увеличиваться, вам нужны свежие идеи постоянно. Вам нужна свежая мотивация постоянно. Вам нужны свежие творческие идеи. Вы заметили, что есть церкви, которые были когда-то в огне, которые горели когда-то, и потом постепенно эти церкви становятся традиционными, религиозными. Здесь не очень много, но очень много таких церквей по всему миру. Когда-то баптистское направление движения было самым прогрессивным движением во всем мире. Сейчас нет. Когда-то пятидесятники были самыми прогрессивными, сейчас нет. Когда-то методисты были самыми прогрессивными церквями, которые носили побуждение. Но вы знаете, что принесла смерть в эти все церкви? Лютеране, даже делали реформации во всем мире. Сейчас они вообще нет, уже мертвая церковь. Вы знаете, почему, что приносит смерть в эти все церкви? Я вам скажу. Отсутствие свежей идей. Они не хотят менять ничего. Они привыкли делать, как оно есть. Отсутствие творческих способностей, свежих творческих способностей и отсутствие мотивации и мотиваторов. Все. Если мы не будем сегодня, мы еще горим как церковь. Сегодня мы еще ведущие как церковь. Сегодня мы еще передовые как церковь. Но как только что мы перестаем производить новые идеи, новые творческие идеи, новые мотивации, новые творческие способности. Как только что мы перестанем творить что-то новое, мы начинаем умирать тоже. Даже пока мы еще здесь. По-видимому, все будет хорошо. Как только что мы перестаем меняться, изменять все, самая большая причина для смерти это не меняться, это как это называется? Стоять на месте. А как? Застой, да. Как ты называешь застой? Константы. Константы, да? Константы. Константы, да. Константы. Быть на месте. Если человек будет константы, неправильное слово. Статичность. Статичность самая хуже. Это самая большая смерть. Инертность это уже другое. Да, статичность это самая большая причина смерти. Самый номер один. Убийца номер один это статичность. Если мы с вами не привыкли меняться, как мы делаем богослужение, так хорошо, так и хорошо. Мы не меняемся. Я вам даю 10 лет.
мы умрем. Если мы не будем меняться, мы будем такими же, как мы делаем богослужение, мы делаем, слушайте церковь. Может, однажды я не буду здесь пастором церкви, слова веры. Это долго будет. Еще долго впереди. Но может, я не знаю, через сколько лет. Но если меня не будет, и кто-то станет вместо меня, и этот человек не будет меняться постоянно, просто оставив все, как пастор Санди оставил, вы приветствуете свою смерть. Все. Это церковь начнет умереть. И то же самое сегодня, допустим, мы еще такие горячие, мы будем такими, мы можем даже ничего не менять, вот как мы есть сейчас. Мы можем ничего не менять, и перед людьми в миру мы кажемся еще горячей церкви. Мы покажемся еще современной церкви. Мы покажемся еще передовой церкви. Хотя мы уже стоим на месте. Время не замешается, когда статичность сначала. Только нужно долгое время, через какое-то промежуток времени. Тогда я говорю, что случилось с этими? Уже недавно стали. Вот почему у нас есть постоянно, я всегда давлю на нас. Давайте метро рекламу, давайте газеты, давайте что-то другое, давайте вода должна течь, чтобы она была живая. Как только что вода перестает течь, все. Идеи, прогрессия, творчество должно всегда течь в вашем кругу. Если этого не будет, вы не будете расти. Вы знаете, очень многие церкви достают, допустим, до определенной степени 100 и остались. 200 или 500, 1000 и больше нет. Никак не могут. Потому что нет новой идеи, новшеств. Или новшеств, как новшества. Нет новшеств. Нет новой идеи, нет творческой идеи, нет мотивации, нет мотиваторов. Если вы отказываетесь меняться, вы приняли смерть. Поэтому мы работаем над собой. Поэтому мы читаем Библию, чтобы меняться. Потому что я подумаю, если я не буду меняться, все. Поэтому мы слушаем проповеди, чтобы меняться. Как только что я думаю, или я принял решение, что я уже все не знаю, или я уже такой, как я должен быть, все. Так, я говорил о том, что окружайте себя образами успешных людей, такими, которые вы хотите стать. Или если вы знаете, большинство направлений, куда мы стараемся идти, кто-то уже шел. Может быть, не такой же путь, каждый из нас имеет свой путь, но такое же направление, общее. Кто-то уже шел туда. Или в этом направлении кто-то уже был. Мы можем всегда это найти и изучать жизнь этих людей. И потом применять те способы или методы, или принципы, которые у них есть в жизни, и которые привело их к этому успеху, или к этому месту, куда мы хотим тоже идти. И это потом может помочь нам. К сожалению, не все делятся. Но есть некоторые, где мы можем это найти. Второе, то, что я очень сильно хочу, на что я хочу обратить внимание наше. Не второе, не важно, я не помню. Просто следующее, на что я хочу обратить внимание ваше. Чтобы развить веру в себя, чтобы веру в себя, что еще я думаю, что нужно делать? Это окружить себя правильными людьми. Покажи мне, кто твои друзья. Я тебе покажу, кто ты. Кто-нибудь слышал об этом раньше? Я сейчас очень сильно хочу начинать работать над этим. Вчера я слышал что-то, которое меня ободрило в этом направлении. Потому что очень часто я старался быть корректным ко всем. И быть терпеливым старым друзьям. Но вы знаете, есть определенные вершины, которые ты не достигнешь, если у тебя будут твои старые друзья вокруг тебя. Я не знал, как это сказать. Это правда? Слава Богу. Тогда я могу продолжать.
Теперь это есть стадия моей жизни, над чем я буду работать. Я больше не буду принимать людей просто потому, что они были старыми друзьями. Или потому, что я хочу, чтобы они чувствовали себя хорошо. И я не буду больше принимать и ассоциировать себя с людьми, просто потому, что я не хочу, чтобы они чувствовали себя осужденными. Потому что если ты... Покажи мне твои друзья, твои друзья, да? И я покажу тебе, кто ты. Потому что если я буду ради кого-то держать себя низко, мне будет тяжело подняться. Ты стараешься где-то добираться, тебе груз какой-то тащит назад. Что я имею в виду? Окружите себя хорошими людьми. Но людьми, которые перспективными. Окружайте себя людьми, которые имеют видение, которые идут куда-то. Вы знаете, слишком много людей вокруг нас, которые никуда не идут. Которые, ничего не преследуют в жизни. Люди, которые разочарованы в жизни. Люди, которые только жалуются о том, что не так. Но мы с вами должны окружать себя людьми, которые имеют перспективы. Люди, которые куда-то двигаются. Но я имею в виду друзья. Люди, которые есть твои правые руки. Люди, на кого ты равняешься. Люди, с кем ты общаешься, с кем ты равняешься. Вот это то, что я имею в виду. Равняйся на лучше. Равняйся на людей, которые имеют перспективы. Желательно люди, которые имеют такие перспективы, как ты. Люди, которые имеют такие уровни, как ты. Люди, которые стремятся вперед. Равняйся не на те, которые довольны. И не равняйся на те, которые думают, что все хорошо, как оно есть. Равняйся на людей, которые имеют общее видение, которые имеют подобные стремления в жизни. Вы понимаете меня? Равняйтесь на таких. Кто окружает вас, возле кем вы ходите, возле кого вы ходите, много может влиять и делать о ваше будущее. О ваше будущее. То, с кем вы ходите, с кем вы общаетесь, с кем вы делите свои мечты и видения, определяет, куда вы можете подняться. И то, что я сказал, это правда. Чтобы нам с вами добиться и достичь более высокие степени в жизни, более высокие стремления, более высокие уровни жизни, мы должны сознательно идти на то, чтобы прорвать какие-то отношения старыми, которые нас оттягивают назад. Мы должны иногда сознательно идти на то, что... Вы видите, то, что я говорю, это факт. Послушайте меня. Вы заметили, что, допустим, когда Бог вас понял и спас вас, что куда-то пропали какие-то ваши старые друзья? И это не только потому, что вы спасены. Как только что вы добиваетесь какой-то новой вершины в вашей жизни, нормальные, естественные вещи, это то, что кто-то отпадает в пути жизни, кто-то отпадает сзади. Вы обнаружите, что я один. Где остальные? Вы можете один из двух делать. Либо вернуться за ними, и вы останетесь с ними там. Либо вы будете идти вперед дальше, и они достигнут вами. Но обычно они не достигнут вас. Обычно вы знаете, что происходит? Обычно в этом новом уровне жизни, в этом новом этапе жизни, вы встретитесь с другими людьми, которые вы пойдете дальше в жизни. Кто заметил, что когда вы были в школе, у вас были одни друзья? И кто заметил, что школьные друзья не всегда друзья на всю жизнь? И кто из вас учился в университетах или в вузах? Кто заметил, что когда он в вузе учился, уже были совсем другие друзья?
И после института, кто заметил, что они тоже другие. Но, к сожалению, я не могу отрицать от такого факта, что есть некоторые из нас, которые жизнь забросили назад после всех наших институтов. Что с теми, которыми раньше общались, мы уже не можем к ним общаться. И вы знаете, что мы обычно говорим, люди, которые остались в пути жизни, мы всегда упрекаем людей, которые впереди, что он возгордился. Вы такое слышали? Без причин, да. Конечно, не обязательно, что человек этот возгордился. Возможно, это ты не успевал. Это ты не достигал, или как можно сказать? Не достигал, да? Не достигал его. Да. Не догонял, значит. Но я, допустим, себе сделал много вреда в том, что я не хотел, чтобы люди говорили, что я возгордился. И я хотел держать их возле себя. Но я обнаружил, что вона или не вона, как только что я больше поднимаюсь, они куда-то исчезают, где-то пропадают. И они все меня обвиняют в том, что я помню, мы вместе с ним учились, я помню, мы вместе с ним приехали сюда. Они рассказывают между собой. Знаете, у этих неудачников есть своя компания. Они найдут кому рассказать, не огорчайся от этого. И, конечно, найдутся кого-то из этой компании, который однажды к тебе придет в гости. Кто тебе доложит? Кто тебе расскажет? Говорят, и будет томление духа. Если бы я это знал раньше, я бы спас себе от много неприятностей. Но я еще это делаю сейчас. Конкретно. Вчера я только что, я буду работать в направлении того, что не все будут сейчас проповедовать в нашей церкви. Одна вещь, которую я предпринял раньше, допустим, я просто допускал все, чтобы, допустим, друзья подводят кого-то, пускай это у тебя проповедует, у тебя большая церковь, все в основном, да. И познакомлюсь с ними, я говорю, хорошо, что поделать, давай укажем честь кому-то. Но это неправильный способ. Нужно, чтобы это было божественное свойство, или как это, божественное соединение. Союз, божественный союз. Чтобы Бог привел людей, которые будут назидать людей, которые будут... И я говорю, Боже мой, если мне начинают вычеркивать, мы можем остаться без друзей. Но Бог даст. Бог даст. А? Тогда будем рабами Божьими. Да, да. И это тоже для меня что-то нужно будет делать. Но вообще-то это есть истина жизни. Если ты будешь себя унижать ради того, чтобы иметь хорошую репутацию, ты можешь закончиться с тем, что ты вообще эта репутация не останется. Потому что если ты эту репутацию потеряешь у Бога, это все. Короче, чтобы добиться вещи, чтобы идти вещи в жизнь, имейте в виду. Это не значит, что вы должны отказываться от друзей. Просто вам не надо возвращаться к ним, когда они остаются. Кто-нибудь понял это выражение? Не возвращаться за ними. Кто остался, тот не успел. Вы не виноваты. Тот опоздал. Итак, дальше. Давайте еще от друзей что-то скажу. Что нам делать с теми, которые окружают нас?
теми друзьями, которые окружают нас, или теми людьми, которые окружают нас. Нам нужно научиться управлять людей, которые окружают нас. Нам нужно научиться управлять людьми или людьми, которые окружают нас. Но когда я говорил о друзьях, я еще видел различия. Друзья, которые я говорю, что вам нужно оставить, если они не успевают. Это имею в виду именно тех друзей, которые они друзья. Вы не можете управлять друзьями. Потому что если ты начинаешь сказать ему, сделай так, он тогда уже тебе не друг. Ты уже становишься ему начальником. И он это не воспримет. Друзья обычно не воспринимают это. Они хотят, чтобы ты продолжал быть Костя, привет, чтобы ты всегда продолжал делать с ними то, что ты всегда делал. Но мы говорим, вот эти нужно оставлять, потому что они не догоняют. А есть еще другие друзья, допустим, как вы со мной, да? То есть свои соработники, друзья, единомышленники или что. Или вот твоими людьми. Да. Вот эти, которые как бы ты старше, которые окружают тебя, которые соработники твои, этими нужно знать, как управлять. И если мы хотим добиваться успеха, я поднимаюсь вверх, я поднимаюсь выше, и я даю им направление, руководство, как я хочу, чтобы они были. Какой уровень я хочу, чтобы они потянулись. То есть, как я хочу, чтобы они мыслили. То есть, мы должны научиться, мы не должны ожидать, чтобы наши люди, подчиненные нам люди, или наши члены, формировали наши точки зрения, наши мышления. Тогда мы останемся на уровне членов. Тогда мы останемся на такой же уровне, как они. Но мы должны мы должны понять для себя, что это одна из моих задач как лидер. Чтобы формировать, чтобы управлять людьми, чтобы они мыслили на каком уровне я хочу, чтобы они были. Я устанавливаю этот стандарт. Я намешаю эти уровни для них. Я поднимаю их на то уровне. Не обстоятельства, не само по собой, как мы окажемся, так и мы стали, как мы пришли, так и нашли себе. Нет. Мы сами определяем это, и мы сами это устанавливаем. То есть вы, как лидер, определяете. И это почему очень важно, чтобы вы управляли людьми, которые окружают вами. Потому что от людей, которые окружают вас, зависит атмосфера, которая вас окружает. Какая будет атмосфера, которая вас окружает, зависит от людей, которые вами окружают. Вами окружает или вас окружает? Вас окружает. Если вас окружают люди слабые, немощные, сомневающиеся и ругающиеся и ропщущие люди, то у вас будет, как бы вы не стремились сами, как бы вы не желали лучше, как бы вы не учились, как бы вы сами не молились, ваша атмосфера будет, всегда будет атмосфера угнетения, сомнения, атмосфера недовольной и недовольства и так далее. Вы понимаете меня, да? Поэтому вы управляете этими людьми так, чтобы вы могли иметь атмосферу, которая вам приемлема для роста. Вам нужно создать для себя атмосферу приемлемой для роста. Для роста и для добычи вашей цели. Вам нужно создать атмосферу, которая ведет к вашей цели. Атмосфера, которая будет побуждать вас добивать эту цель. Атмосфера, которая, вы должны создавать эту атмосферу. А как вам создавать его? Через людей, которые вас окружают. Наполните им, настроением того, чего вы хотите добиваться. Настройтесь в них те чувства, те пожелания, которые вы хотите, куда вы идете. Вы понимаете меня? Особенно это очень важно, если вы начальник в офисе, или в домашней группе, или в церкви. Очень важно, чтобы вы имели такую атмосферу.
Мы должны иметь атмосферу того, куда мы идем. Создавать это через людей, которые окружают нас. Почему, допустим, я учу об этих успехах, учу в эти направления? Потому что я хочу видеть церковь, которая через какое-то время, через 5-10 лет, будут церковь интеллектуалов, церковь, берущая других стран для Господа, церковь, где люди могут говорить на уровне, церковь, где они могут поехать в любое место, в предприятие или в обществе, или на миссионерском поле, и видеть людей, которые на уровне говорят, с достоинством стоят перед людьми. То есть церковь уровня. Поэтому я создаю эту атмосферу. Мы хотим это добиться. Поэтому я как лидер, я создаю вокруг себя такую атмосферу. Может быть, это даже не будет вы, может быть, это будет никого из вас, но кто-то из вас добьется своего. И Бог приведет такие. Аминь. Так что надо управлять атмосферой, надо менять и окружать себя правильными атмосферами, именно тем, что мы меняем и управляем людьми, которые окружают нас. Если ваши люди, допустим, трудоголики, если вы научите ваших людей работать, если вы научите людей работать, то атмосфера вашей церкви будет рабочая атмосфера, атмосфера движения, атмосфера служения. Все что-то делают, и это хорошо для вас. И вы знаете, что да, работа делается. Это было у нас какое-то материал, но 2-3 года назад мы начали все это терять. Раньше больше людей служили. Мы всегда говорили, кто не имеет служения, давайте будем что-то делать. И мы вернемся к этому. Мы должны создать атмосферу служения, когда все работают в церкви. Все что-то делают в церкви. Нету проходимца, нету просто тратить свое время. Все должны что-то делать. И когда все заняты, тогда это напоминает нам наше видение миссионерское. Когда все миссионеры, все служители, все служители, все что-то делают во славу Господа. Не просто прихожане, нет прихожан. И люди, которые делают объявления, кто делает объявления, вам надо начинать объявлять это. Надо делать список, делайте список, все служения опять, повесьте там, начните стол, надо кого-то поставить там. Чтобы стол, чтобы на служение, чтобы люди побуждать находить служение, разные служения себе. Вот это мы окружаем себе атмосферами людей, того, что мы хотим добиться, куда мы идем. Вы здесь? И тогда мы побуждаем людей вот что-то делать, и тогда атмосфера будет соответственно. Если наши люди работают хорошо, тогда будет тоже рабочая атмосфера всегда в церкви. Если ваши люди дисциплинированы, если мы научим наших людей дисциплину, тогда у нас будет атмосфера дисциплины в церкви. Тогда в церкви люди будут, мы найдем людей, которые ходят и курят, которые прыгают или во время молитвы, или что-то ходят туда-сюда, или что-нибудь еще делают, разговаривают, кушают или что-нибудь. Люди, если мы научим людей дисциплину, эта атмосфера дисциплины будет в церкви. И нам нужно это тоже вернуть в церковь. У нас это когда-то было, мы потеряли какое-то время. Мы должны это менять, должна вернуться атмосфера дисциплины в церкви. И не только от меня это зависит. Я могу это учить, но должны быть помощники, которые это утверждают, которые помогают это установить, осуществлять. Поэтому вы все есть. Поэтому мы все есть здесь. Все эти вещи нужны для успеха в любом предприятии. Потому что все это будет, от всего этого будет зависеть, если мы имеем цели и видение, и если мы идем к этому видению или нет. То есть, потому что настроение, атмосфера, в которой мы находимся, определяет, можем ли мы работать или нет, имеем ли побуждение что-то двигаться вперед или нет. Это атмосфера подавленности или атмосфера, которая полна энтузиазма идти вперед и совершать что-то для Господа. И чтобы иметь атмосферу энтузиазма и жизнерадостности и так далее, это мы должны влаживать это все в людях. Атмосфера дисциплины и рабочей, мы должны тоже это влаживать в людях.
Еще, чтобы развивать себя, веру, нужно также, конечно, просто решительность иметь, быть успешным в любой ценой. Имейте решительность, быть успешным в этом направлении, куда вы чувствуете, Бог призывает вас, любой ценой. Если мы говорим, что некоторые люди родились, чтобы быть успешными, это, может быть, это правда, хотя, может быть, это не совсем правда. Но если даже есть такие, которые родились успешными, может, потому что они родились в богатых семьях или благополучные или что-нибудь, но все равно большинство людей, которые успешные, основная масса людей, которые успешные, сделали это своим трудом, сами. Приложили дорогу своему успеху. Поэтому я называю это так, приложить дорогу своего успеха. 99% людей, которые успешны сегодня, сами приложили дорогу своему успеху. Сами. Ты сам должен приложить дорогу своему успеху. Не ожидай того, что ты просто так само собой произойдет. Ты будешь успешным. Само собой ты должен родиться. Потому что я родился не в такой семье. Потому что меня не так воспитывали. Потому что я жил не в той стране. Потому что я не то, я не другой. Потому что меня нету спонсора. Потому что никому мне дать деньги. Потому что тут тому повезло больше меня. Потому что у меня нету богатого мужа. Потому что у меня нету богатого отца. Ерунда все. Брось! Ерунда все. Ерунда все. Просто это дело. Когда я рос, я был молодым человеком, была одна семья в нашем селе, из нашего села. Из каждого села всегда есть какой-то богатый. И в нашем селе была один богатая семья. Родственники, далекая родственники. И у него были 13 детей. Он молодой, самый младший у него, они были мои ровесники, короче, и младшие его дети. И они учили все, сначала мы учились вместе у себя дома. Но они всегда учились в частных школах, хорошие, оплачиваемые школы. Мы тоже вначале, а потом у нас что-то случилось, да, крах пошел. И я начал учиться обыкновенно, но они всегда учились в хороших школах, оплачиваемых частных. А потом, когда они закончили 5 класс или 4 класс, их завезли все в Англии. Они все учились в Англии, все остальные. То есть они просто оторвали все и приезжали только раз в году домой на каникулы. И тогда я столько плакал. Вы не представляете себе, сколько слез вылил. Почему я не родился в этой семье? Почему я должен страдать? Почему так случилось? Почему мои друзья, мои ровесники, у них есть машина или у них есть велосипед, тогда 13 лет было. И у меня нет этого шопа. Есть такой велосипед, который молодежь, это самое. У меня нет этого. Почему они могут учиться? Даже на каникулы они уезжают за границу другие. А мы не можем. Почему я родился такой проклятой семьи, проклятой, самое? Почему должна случиться? Да! Вы верите, что я мог когда-то так думать? И я так думал когда-то. Я говорю, что я неудачный, я не знал, пускай. Вы не можете себе представить, что я говорил. Вы не можете себе представить. И на сегодняшний день, слава Богу, некоторые из них уже спасены. Но они учились в университетах, учились все. Все было готово. Каждый месяц им давали тогда $200 как карманные деньги. Это кроме машины, это кроме дома, это кроме самолета, это кроме всего. И у меня вообще ничего тогда не было. Даже 2 гривны, чтобы тогда найти. Копейки даже не было. Не то, что гривны. В то время я должен ходить в джунгли, чтобы собирать фрукты, чтобы потом идти в школу продавать. Поэтому каждый раз, когда я это делал, я всегда плакал и всегда думал, что я уже... Для меня
то время я думал, что это уже вся моя жизнь покалечена. Оказывается, это вообще еще ничего. Оказывается, вся жизнь впереди. Я даже не знал это. Я думал, что вот успех, разница, которая была тогда между нами, это всегда так, который всегда, это уже на всю жизнь. Кто тебе сказал? Сегодня это еще не твоя завтра. Поэтому я зря думал, что не родился в той семье, не имел богатого отца, не имеет это самое. Это зря все. Это все не зависит от тебя. И когда мы закончили школу, они закончили в Англии, двое из них, родители вынуждены вернуться с Англии, чтобы пересдавать экзамены дома. И некоторые из них мы учились вместе. У меня даже не было книг, чтобы учиться. Я ходил к ним домой, чтобы вместе с ними учиться, и их книги. Чтобы сдавать экзамены. И есть один, остальные сдавались, они в университете. А есть некоторые, которые вообще никогда, он не мог сдавать экзамен. Женщины и так далее. Гулял. Я говорю, я тоже гуляю, я сдаю все экзамены, он не может, но у меня нет денег, я не могу никуда идти, он имеет все деньги, он не может сдавать экзамены. Но я спасся. Я спасся на дороге однажды. И как только что я спался, все начало идти 180 градусов. У них тоже еще все, деньги есть, у них тоже все, финансы, у них все, но у меня тоже что-то пошло, значит. И на сегодняшний день, когда я был дома 3 года назад, я заехал к их матери. Они все, конечно, опять покинули Нигерию, потому что они сейчас все по всему миру, Канада, Америка, Англия и так далее. Но никто ничего не имеет. Все, их родители, их мама говорит, я единственный, я единственный, кто состоялся из них. Они ничего там не делают. Кто-то ездит на такси, возит такси, кто-то играет спорт, кто-то танцует на улице, чтобы собирать деньги. Кто-то спасен, работает врачом, кто-то фармацист, но никто из них не может стоять там, где я стою. Это невероятно вообще. Это пример для меня, чтобы говорить, что никогда не думай, что кто-то родился быть успешным. Каждый должен приложить свою дорогу к успеху. Каждый. Поэтому я и говорю, что примите решение быть успешным в своей жизни. Примите решение просто быть успешным. Все. Никто не рождается успешным. Прими решение быть успешным. Примите решение быть успешным. Примите решение быть успешным. Никто не рождается. Если раньше проклятие было на нас, да, когда я был в миру, я не знал, вокруг. Но когда вы уже пришли к Богу, все, проклятие разрушено. Все разрушено, что вас держало. Все, теперь с Богом вы можете достичь самой большой вершины. Аминь. Последний, я уже все, ползала уже опустился, но я знал, что в следующей пятницу не будет урока. Я последний пункт скажу. Последний пункт. Если ты хочешь быть успешным, будь уверен в себе, то, что тебе поможет быть кем-то и совершить свое поприще. Это прими решение заплатить цену. Примите решение заплатить все цены, которые нужно заплатить. Здесь многие люди теряют поражение. Они думают, что вещи должны произойти сами по себе. Мы ждем, чтобы все произошло само по себе. Мы ждем, чтобы проснулись однажды и уже стали успешными. Мы ждем, чтобы все, мы будем делать то же самое, как мы делали, чтобы все само собой произошло. Не бывает так. Ты должен какой-то шаг делать наперед. Ты должен какое-то усилие приложить. Ты должен стараться. Ты должен принять решение все сделать, что надо, чтобы быть там, где ты должен быть. Женщины, допустим, они терпят боли и неудобства беременности. Всякие неудобства идет с беременности. Но вы знаете, почему они терпят это все? Ради ребенка, ради рождения.
И как только что они плачут, когда они рождают. Я даже боялся там быть, когда я жил. Потому что говорят, что некоторые мужья даже теряют сознание от того, как их жены страдают. Жена сама не теряет, а муж... Не выдерживает. Поэтому в Америке все жены требуют, чтобы их мужья вылетали. Они говорят, ты не понес, но переживешь. Но, несмотря на все эти боли, как только что женщина слышит крик ребенка, она забывает все боли и неприятности. Это правда? Разве это неприятно? Успех, который у вас будет похож на это. Поэтому забудьте о сценах, забудьте о неприятностях, забудьте о какие-то, что нужно платить. Крик ребенка, крик успеха, возвышение, сладость успеха, она больше стоит, она больше намного сладче, чем все неприятности, которые идут. И я вам хочу сказать, позвольте мне сказать, что все, любая цена, которую тебе придется платить в жизни, никакая цена успеха не сравнится с болью женщины, которая беременна или рождающаяся мама. Это намного 100 раз больше, чем любой цены, которую нам с вами надо платить для успеха. А кто из вас уже рожали здесь? Все вы можете быть успешными. А кто собирается еще родить? Вы тоже. Потому что вы готовы рожать. Если вы так стремитесь рожать, послушайте меня, то, что вам нужно платить цену, которую вам нужно платить, чтобы быть успешным, намного меньше, чем то, что вам нужно, чтобы рожать. Аминь. Так что просто примите это решение. Примите все решение заплатить любую цену, чтобы быть успешными. И вы будете успешными. Аминь. Так. Верь в себя. Верь в себя. Давайте станем, скажем: Господь, я верю, что я буду успешным. Господь, я верю, что я буду успешным. Я верю, что я буду успешным. Я верю, что я буду успешным. Я верю в Твое Слово. Я верю в Твое предназначение. Я верю в Твое призвание для меня. Я верю в великое предназначение. Призвание. Имя Иисуса. Я верю в великое предназначение. Я добьюсь то, что я должен добиться. Я приду туда, куда я должен прийти. Именем Иисуса. Ничего меня не остановит. Именем Иисуса. Не обстоятельства, не люди. Именем Иисуса. Я пробьюсь. Махасика Башиданда.